Всем доброго времени суток. Сегодня решил записать последнюю часть видео по активации Motion Sense. Отличается эта инструкция от предыдущих частей тем, что по данной инструкции, активируя Motion Sense, данная функция у вас не будет выключаться при перезагрузке, при поступлении обновлений. И попутно с этим можно будет сделать так, что у вас помимо Motion Sense также будут работать некоторые другие доступные параметры. В моем случае я также активировал адаптивный звук. Да, находится в пункте звука вибрация. Вот он, адаптивный звук. Также можно его будет включить. Для этого команды я также предоставлю. Все работает и не слетает при перезагрузках. Далее продолжу с компа. Так, ну и давайте продолжим с вами с компьютером. Всю эту инструкцию я делаю по посту, который я ранее выкладывал на сайте 4PDA. Те, кто активный пользователь данного форума, уже знает об этой инструкции. В первую очередь я бы хотел, как на будущее тем, кто часто пользуется командой ADB и хочет упростить себе в этом плане опыт использования, мы с вами преднастроим сейчас на будущее одну штуку, для того, чтобы командой ADB можно было пользоваться сразу при входе в командную строку. То есть мы проверяем переменные среды и смотрим, чтобы у нас в переменной pass мы вручную добавляем путь, где у нас находится ADB. То есть в моем случае это CADB. Вот. Здесь у меня все файлы необходимые есть. Нажимаем два раза ОК. Выходим отсюда. То есть, когда мы заходим в КМД, подключили сейчас мы с вами устройство к компьютеру и проверяем его работу. То есть прописываем ADB Devices. Устройство у нас виднеется, показывается номер. И прописываем команду ADB Shell. Все, у нас меняется все на знак доллара и указывается имя устройства. То есть теперь мы можем работать с Device Config. Например, мы можем посмотреть список всех конфигураций, которые у нас есть. Я вам сейчас сразу продемонстрирую то, что у меня ранее уже было введено в Осло. Телефоном я пользуюсь уже на протяжении 2 недель. С тех пор, как я эту команду ввел, мне ничего не сбивало. То есть я указал свою страну. И также дополнительно Device Personalization Services указал адаптивный звук. То есть вот также два параметра. True и True у нас введены. И с тех пор они менялись. То есть весь фокус в том, что мы сначала с вами прописываем конфиг на ввод Motion Sense, так же как и раньше. Device Config, port Oslo, MCC, white list. То есть ранее у нас здесь был список, и мы просто указываем нашу страну. То есть будь это Россия, РУ, Украина, ОА или Беларусь, БУ. Можно также указать Казахстан, например, KZ. То есть в конфигурациях по умолчанию здесь указаны там страны US, там UK и остальные. То есть мы перезаписываем для той страны, которой планируем ей пользоваться. И также указываем, допустим, здесь Device Personalization, то есть именно вот этот пункт, который у нас имеется здесь с адаптивным звуком. Также на форуме, вот по этой вкладке, прошу прощения, по этой вкладке, а также она у нас здесь есть, мы можем вот скопировать эти две команды для включения адаптивного звука. После того, как мы ввели все команды для адаптивного звука, то есть они у меня просто ранее уже есть, я поэтому их ранее вводил ранее эти команды, поэтому сейчас я их не прописываю. Для того, чтобы нам закрепить все эти команды, я воспользовался подсказкой и в подсказке увидел данный пункт Settings Disable for Test. То есть данный пункт нам позволяет произвести некоторые манипуляции с изменением данного конфига. То есть вся фишка в том, чтобы после перезагрузки и после установки обновлений, а также просто на продолжительное время, раньше у вас Motion Sense отключался, то есть он либо по сети, либо по GPS, либо по иным каким-то средствам связи обнаружил о том, что вы находитесь не в той стране, то есть, да, несмотря на то, что мы вручную прописывали, и он у вас перезаписывался на те страны, которые
в которых изначально поддержка Motion Sense есть. Данной командой, которую я обнаружил, то есть если мы проводим device config, прописывая вот эту данную команду, мы можем с вами сделать так, чтобы все эти параметры, которые мы ранее вводили, они не перезаписывались. То есть также я ранее обнаруживал, здесь можно прописать для некоторых приложений вручной игровой режим, например. Также я обнаруживал, что здесь можно там поиграться еще с некоторыми параметрами. Но, к сожалению, мне пока не доходили больше руки. Я такой же аналогичный конфиг запрашивал у Pixel. С Pixel 6, там более расширенные варианты, там есть некоторые возможности добавить. То есть я пытался также посмотреть поддержку по поводу двойного тапа по телефону, для того, чтобы, двойной тап по задней крышке, для того, чтобы назначить какие-то действия, но, к сожалению, здесь ничего не нашел. Однако можно здесь также вручную прописать команды, например, для ActiveEng, то есть для активной грани, которая есть на телефоне. В дальнейшем я попробую это все также найти и указать. Вот. Но на данный момент я пользуюсь просто EdgeSense Plus приложением, которое мне в этом прекрасно выручает. Например, я по сжатию грани могу запускать камеру, то же самое, мне так удобнее. Но вернемся к Motion Sense. В параметре Device Config мы с вами указываем вот этот параметр set disables for test, точнее set seems sync disabled for tests. И нам необходимо указать параметр, один из трех, который нам предлагает. То есть в нашем случае, для того, чтобы наши параметры больше не перезаписывать, мы указываем команду persistent, прошу прощения. Указываем эту команду, нажимаем ОК, и у нас также остается все со значком $. То есть, если у нас здесь, допустим, будет написано beta аргумент, вот такое может быть, то, соответственно, где-то мы что-то неправильно ввели, либо где-то русский язык был указан, либо что-то неверно. То есть, строго следуем по этой инструкции, которая есть, которую я ранее расписывал. Можете даже команду отсюда просто выделить, скопировать в себе командную строку, и у вас все будет работать. На этом, в принципе, все. Вот, и далее я продолжу с телефоном. Ну, а также дополнительно я поделюсь своим опытом использования Motion Sense. С того момента, как я его активировал, пробовал использовать его в разных сценариях. Для себя нашел оптимальный вариант использования его в качестве приостановки музыки. Очень выручает эта функция, особенно когда нахожусь за рулем. Также для себя нашел очень удобную функцию отключить звук уведомлений. Тоже, когда телефон находится на столе, например, тебе звонят, протягивая руку к телефону, звук приглушается, и тем самым не раздражает окружающих людей, и находится очень удобно. Ну, а также активировал экран в режиме ожидания. Тоже очень удобная штука, потому что без Motion Sense нам доступно либо постоянно включенный экран, то есть приходится экран переворачивать, либо его отключать, включая режим, показывая, когда вы рядом. Телефон можно ставить на партию, он автоматически выключается. Очень хорошо работает в сочетании с жестом, режим при перевороте. То есть можно оставлять телефон лицом, так скажем, экраном вверх для поступления уведомлений и переворачивать его, допустим, в сценариях, когда не хотите, чтобы вас беспокоили. Очень хорошо, как по мне, сочетаются эти функции.